Всем привет и здравствуйте, дорогие друзья! Что у него сейчас в доме, что у него в сердце, на душе, о чем он думает, о чем мечтает, вообще как у него будет складываться жизнь, что происходит у него прямо сейчас. У того человека, который для вас близок и дорог, или же у того, кто вас обидел. Смотрите, на дне колоды была «Вы, госпожа». А это карта Ленорман, и это означает, что расклад будет правдивый именно для вас, для того человека, кто нашел. Не сомневайтесь, потому что то, что вам подходит, берите для себя, а то, что не подходит, отбрасывайте за ненадобностью. Итак, что же сейчас происходит у мужчины в доме, на сердце, вообще в жизни, да? И знаете, такие расклады можно смотреть каждый день, потому что это всегда ценная информация. Если человек нам интересен, то можно узнать о нем больше, чем могут дать какие-то другие источники. Карты дают глубокие и очень правдивые, секретные источники, да? Что у мужчины сейчас происходит. Это карты Таро. Это очень мощная колода, и она называется «Свет». Светлое видение, то есть открытие того, чего не видно. Именно потоком света, который исходит из этого Таро. Вот. Я буду смотреть на двух колодах. Вы, конечно, можете выбрать для себя левые или правые расклады, но я знаю, что часто у моих слушателей в процентном соотношении у всех по-разному проигрывается что-то слева, что-то справа. Какой же мужчина сейчас придет к нам на расклад? Да? Иногда приходит мужчина из вашего прошлого или какая-то карма. Всегда что-то резонирует. Итак, что же за человек придет? Что за мужчина откроет? Да? Какие тайны своей души он для вас откроет в данный момент? Если кто не знает, это предиагностика, карта, которая перед ним и после него будет отражать его состояние на момент просмотра. Но он сейчас в развилке. Смотрите, вы с другой стороны. Значит, мы еще одну карту возьмем. Вот такая ситуация сейчас разворачивается между вами. Смотрите. Угу. Он прямо там, где вы. Это очень хороший знак. Говорит о том, что он однозначно о вас думает. Это вот гарантированно вам, что мужчина о вас в данный момент думает. Что он думает о вас? Вот эта карта развилка характеризует его мысли о вас, да? И вообще, что у него в жизни тоже происходит, характеризует. Мужчина, конечно, на распутье, на раздорожье. И очень многое зависит от каждого дня, который он проживает. Поэтому каждый день не мешает смотреть, следить за ним, да? Что я здесь вижу? Мужчина на распутье. То есть вот его сегодняшние шаги отразятся на его будущем. Он не может решить, если у вас треугольник, что выбрать ему, как выбрать, какой дорогой идти, что делать. И вы смотрите на карту дерева. Это либо здоровье мужчины вас тревожит, либо кого-то из родственников здоровье вас тревожит. Либо вы о своем здоровье волнуетесь, либо вы вообще о своей судьбе волнуетесь, потому что дерево – это судьба. Еще скажу, что раз мужчина, вы и дерево, это говорит о том, что вы не случайно встретились. Ваша встреча была предназначена, состоялась не случайно, и вы должны были встретиться, и вы друг другу суждены судьбой, можно сказать, да? Но он об этом еще не знает. Этот расклад ему поможет об этом узнать, но карта развилка говорит, что он в чем-то сомневается. Может быть, вы ему вопросы какие-то задавали, и он сомневается, что делать. Смотрите, карта аисты. Это могут быть его родные люди, которые вносят смуту в его жизни. Или же его дети от первого брака какие-то, да? Или же он ребенок у своей матери, мать вносит смуту в жизнь. Кто-то из домашних. Или если вы живете вместе, между вами дети, потому что решая детские вопросы, которые мы, в принципе, не должны так рьяно решать, мы в основном детям только мешаем этим. Решая детские вопросы, вы объединяете ваши отношения друг с другом, делаете отношения какими-то мертвыми, неживыми, какими-то нервными. Все обусловлено только заботой о детях, да, и волнениями о какой-то экономической части,
А карта Клевер говорит, что в доме, в принципе, должно быть лучше. Клевер – это удача в доме, которая вас ждет. И карта письмо говорит сразу мне о том, очень понятно и просто, что будет письмо в доме, приятное известие от ребенка вашего, от дочери, от сына, может быть, или касательно их. И жизнь в доме прежней больше не будет. Вот и все. Жизнь в доме будет очень сильно меняться. А если это перемены в доме, и эти перемены будут связаны с тем, что придут какие-то, откроются новые обстоятельства. Относительно вашей жизни откроются новые обстоятельства. Что-то будет по-новому, или какие-то новые бумаги вы получите, какие-то новые свидетельства, либо какие-то новые средства. Что-то может связано с наследством, что-то может связано вообще с отношениями между поколениями, или такая динамика в семье поменяется очень сильно. В лучшую сторону, я вижу, динамика поменяется. Карта Солнца, хорошая карта. Встреча с мужчиной будет обязательно, потому что карта Солнца именно свидетельствует о встрече с мужчиной. Что у него сейчас в жизни происходит. Если вы с ним не живете, вот те вопросы, которые я обозначила, он сейчас решает. Он сейчас хочет решить какие-то вопросы касательно личной жизни его. Он себя сейчас чувствует каким-то одиноким, заброшенным, несчастным. Видите, карта башни выходит, каким-то несчастным чувствует себя. Он знает, что что-то нужно срочно делать, время пришло решать. Больше невозможно отклоняться, уклоняться, больше невозможно прятаться, прятать голову в песок, так называемо, да? Угу. При нем какие-то деньги, может быть, потому что клевер – это удача в доме. При нем какие-то новые деньги, потому что письмо может это означать. При нем какие-то новые дела. Он человек почтенный, может быть. Может, он и не является вообще почтенным сейчас, но или вы встретите почтенного, или он изменится. Потому что Солнце – это такие очень приличные поступки, которых следует от него ожидать, от этого человека, да. Он что-то очень приличное будет делать. Угу. Рыбы и коса. Вообще такое сочетание рыбы и коса вместе – это как косить бабло. Да, некрасивое выражение, но оно лучше всего описывает. Мужчина может зарабатывать сейчас деньги. Вот что с ним происходит. То есть он находится в положении, где он сосредоточился полностью на экономической составляющей его или даже вашей и его жизни. У него есть какой-то денежный интерес, и тоже он имеет противодействие в этом денежном интересе. Может быть, связано с какими-то людьми в доме, да, которые не расположены его понимать, не понимают его, и на него ложится какая-то особенная ответственность. Ему приходится что-то решать. У него сейчас какие-то волнения касательно денег, да. И карта крысы это раскрыла очень четко. У мужчины волнение относительно денег. Да. Может быть, какая-то хитрость была, манипуляция. Может быть, потери денежные он испытал. Может быть, у кого-то он потерял либо работу, либо потерял какие-то деньги, неудачную покупку сделал или продажу. Хитрость других людей может быть задействована. И сейчас весь акцент делается на том, как вообще будет у него жизнь протекать в финансовом и материальном плане. Да? Но вы не смущайтесь, потому что здесь вас тоже это касается. Если у пары есть деньги, так любовь обязательно тоже можно будет легче достичь любви. Да? Может быть, мужчина сейчас хочет избежать чего-то, хочет избежать каких-то неприятностей по карте крысы, хочет избежать каких-то трудностей. Может, он сейчас занимается решением каких-то бумажных вопросов, семейных или домашних, или же вопросов касательно детей. Но деньги он сможет заработать в будущем. Эти деньги он сможет заработать. И это здесь однозначно очень видно, да, в этом раскладе. Могут раскрыться какие-то новые обстоятельства. Сейчас уже, может быть, на днях или в недавнем прошлом вы, может быть, получили какие-то неприятные новости касательно мужчины, может быть.
И, может быть, состоялся разговор с ним или с каким-то другим человеком, который его тоже знает. Разговор был неприятный, что-то вам открыл, вы получили какое-то известие неприятное, и вы доверились этому известию. Я бы сказала, по крысам не стоит доверять вообще никогда, полностью никогда не стоит доверять крысам. Потому что крысы всегда преследуют свои интересы. Здесь это ясно, четко видно. Сейчас динамика идет. Солнце – это динамика. Вам кажется, что ничего никуда не идет, потому что дерево – это какое-то застойное состояние. Вы чувствуете, ваши отношения застыли, либо никуда не движутся, и вы потеряете терпение, да? Вам кажется пусто в доме, вам кажется нервы одни, и вам кажется, что желаемое никак не исполняется. То есть события либо вообще не развиваются, или же события развиваются очень медленно по карте дерева. Но это не так. Просто вы еще не видите всего, что происходит, да? Что скажет Таро по этому поводу? Итак, это 8 меча. Действительно, у многих это какая-то ярость, гнев, это какие-то страхи, это какие-то навязанные фантомы, какие-то скелеты, какие-то акценты, которые поставлены неправильно. Это какая-то сложная ситуация. У кого-то есть шкурный интерес в том, чтобы вам навредить. И вы давно чувствуете на себе какое-то давление. Использует кто-то вас, да? Вот видите, опять меч, это 5 меча. Давление очень сильное, давление может связано с финансами, а может с нападками. Вот кто-то просто постоянно чего-то от вас хочет, постоянно нападает на вас, эмоционально давит. Опять мечевая карта, видите, сколько мечей, да. Может быть, вам пришлось разлучиться, может быть, вас разлучили третьи лица или какие-то нежелательные обстоятельства, может, какой-то судьбоносный тяжелый случай, да, когда все вроде благополучно шло и вдруг неожиданно оборвалось, вы не поняли, в чем дело. 7 чаш, надежды пустые были и не оправдались касательно этого человека. Справедливость. Кто-то из его окружения или из вашего просто пошел на военные действия против вас, да? 10 меча. Кто-то, знаете, это кармический какой-то узел, это кто-то с тяжелым прошлым. Кто-то с тяжелым прошлым. Кто-то кого обидел, кто-то. И Паж Жезлов говорит, что вот у этого противника, у него у самого все плохо, может быть плохое здоровье, может плохие финансы, может в жизни ничего не получается, и этот человек чувствует себя обездоленным, и, в общем, ему приятнее, когда у кого-то тоже плохо что-то. 8 жезлов. Это зависть, это карта зависти, конечно. В этом случае, да, я же читаю синастрию всех карт, которые вышли. И здесь я вижу карту зависти. Опять же, какой-то гнев, зависть, черная зависть, недобрая. Даже какие-то ритуалы, может быть, много мечевых карт. Какая-то борьба идет за вашей спиной, жезлы. 9 жезлов, какая-то борьба идет за вашей спиной. И это вам мешает. Вы чувствуете, что идет борьба. И это вам мешает сосредоточиться на самой себе, сосредоточиться на том, что для вас важно в данный момент. И у вас будет встреча, это рыцарь, это встреча, это хорошие новости, карта жезловая, рыцарь жезлов. У вас с мужчиной будет встреча, просто выслушайте его, ему есть что сказать, ему есть что сказать. 5 жезлов, он сам находится в неудобном для себя положении, может быть, у него на работе крупные проблемы. Идет борьба за выживание, может быть, на работе идут сокращения, и человек боится потерять работу, потому что от этого зависит очень его вообще хлеб насущный, можно сказать, да, он боится потерять работу, и он чувствует, что люди на работе, кто воюет с ним, они пользуются запрещенными приемами, то есть непорядочное, нечистое на руку и так далее.
Мужчине сейчас нелегко, но он сам придет вам об этом расскажет. Паж Пентаклей. Паж — это поиск, это хлопоты денежные. Да, вот как сказала, так и есть. Хлопоты денежные его напрягают. Тройка чаш. Вас ведет судьба. Тройка чаш — это какой-то праздник. Это встреча неожиданная, может быть, при веселых, приятных обстоятельствах. Назначит свидание, вспомнит о вас в тяжелую минуту, так сказать, да? В тяжелую минуту вспомнит о вас. Пятерка Пентаклей. Если он у вас, у некоторых может проиграться, если он у вас попросит денег, да, то денег ему давать не нужно. У мужчины есть к вам сердечная привязанность, да. У него какие-то любовные страдания есть сейчас. У него есть сейчас какая-то, знаете, темная составляющая души. Его планы, чаяния, его интересы, все его надежды рухнули. И он придет к вам за помощью. Если помощь материальная, десятка Пентаклей, вот эта карта советует вам деньги оставить у себя в кармане, то есть денег ему не давать. Он расскажет о своей боли, может быть, о болезни. У некоторых это выпивка или какая-то другая зависимость. Это вас удивит, что он скажет. Но не все, что он скажет, будет правдой. Вот в чем дело. Это старший аркан, отшельник. Не все, что он скажет, будет правдой. Не все нужно верить ему. И еще он это говорит так не потому, что он обманывает, а он сам верит в то, что он говорит неправду. Он как-то совсем запутался, какие-то кошмары его одолевают, да. Девятка меча. Ну, в общем, очень много мечевых карт вышло. Он очень сейчас страдает. Он буквально чувствует, что или пан, или пропал. Есть такое выражение, да? Может быть, он вложился неправильно, может, что-то не совсем законное вложился. Может быть, у него есть какая-то зависимость, которую он пробует побороть, подлечить. Но что-то пошло не так. Может быть, в казенном доме что-то пошло не так. Влиятельные лица, которые обещали помочь, на самом деле ему навредили. Много тревог, много мучений, много препятствий у мужчины. Много того, что мешает его планам. Король меча. Но он борется. Он пришел к вам, знаете, не только потому, что он хочет вашей помощи, да, это тоже. Но, знаете, мужчины, как любой человек, в минуты отчаяния, в минуты слабости они просят помощи, да, у женщины там и так далее. Но он сам тоже что-то для этого делает, он хочет что-то побороть. Он вот такой немножко Дон Кихот в чем-то, он доверился в чем-то кому-то, кому не следовало было верить, и в этом он виноват. И, может быть, вот с вами прорезонирует именно то, что я сейчас скажу. У некоторых из вас вы его предупреждали, вы ему говорили, не доверяй этому человеку, не доверяй этому документу или этим сплетням, не доверяй то, что говорят те или другие. Вы его предупреждали, не подписывая тех или других бумаг, не соглашайся на те или другие условия. Да, со многими это проиграется, что вы его предупреждали, но он вообще не слушал вас, потому что в нем взыграла какая-то составляющая гордость, там самодовольство, ревность, может быть, азарт, чисто азарт взыграл в нем. И мужчина поступил опрометчиво, да. Теперь он об этом жалеет, теперь он вспоминает ваши слова, поэтому он придет с повинной. Он придет и скажет, что да, ты была права. Да, мне нужно было там или иначе поступать по-другому. Он придет с повинной головой, да, с повешенной головой. Если в данном случае у кого-то из вас, у некоторых проиграется, что мужчина попросит денег, деньги ему не давайте. Потому что он и сам справится без денег. Вот король меча говорит, что и без денег он выйдет из этой ситуации. Да, подставьте плечо, да, поддержите, да, выслушайте, но не материально, потому что материально его это убьет. Если вы ему поможете материально, он опустит руки, он ослабеет, и он в конце концов проиграет то, что затеял. Понимаете, да? Такая вещь. Но вот такое у него происходит. Таро это очень мощно предсказывает. Не зря оно называется так. Таро просветление. Light visions — это вот когда проясняется ситуация, такой прямой перевод.
Да, мощный расклад показал. Когда вы будете переслушивать в разное время, вы разные будете слышать, в этом и магия раскладов. Они вам помогают именно той энергетикой, которая вам нужна в тот момент, когда вы смотрите. Да? Если смотрите в разное время, разную получаете информацию. Я скажу, что расклады, они позволяют вам выговориться, увидеть то, чего не видно, и, соответственно, более успешно планировать свое будущее и, соответственно, найти то счастье, которое вы ищете. То есть здесь высшие силы конкретно дают вам помощь и советы. Я очень рада была вам помочь, быть посредником между вами и тем, что вас волнует, и подсказали карты, я просто протрактовала все, что сумела. Дорогие друзья, вот такой расклад на сегодня. Расклады такие можно смотреть очень часто, потому что они проясняют ситуацию, они вам помогают, они выводят на чистую воду то, что нужно вывести, да. Но я вижу, что с мужчиной будет какой-то праздник. Тройка чаш очень хорошая карта. Очень хорошая карта. Да и восьмерка жезлов прекрасная карта. Здесь много хороших карт. Встреча будет с мужчиной. Будет это точно. Ну, все открыли. И что темное было, и что светлое. Все вышло на свет Божий. Поэтому подсказки вы точно получили. Пишите в комментариях, друзья, как с вами расклад проигрался. Я буквально все комментарии всегда прочитываю. Никогда ничего не пропускаю. Но отвечаю я обычно на следующих раскладах. Потому что в комментарии ответить невозможно. Невозможно в 2 словах все выразить. Я задаю картам, соответственно, вопросы. И я вижу, что вы вышли здесь вместе. А это значит, что вы будете счастливы. Будет счастливый дом и любовь, деньги. А карта рыбы, она отражает присутствие Венеры в жизни. А это счастье, достаток, то, что нужно паре для жизни. Вот это у вас точно все будет, и все будет хорошо. Ставьте пальчик вверх или вниз, выражайте свою эмоцию, это полезно для вас. Вот такой оберег для вас, мои дорогие. Обереги я делаю давно, это мой авторский метод. Если кто и копирует его, ну я же не могу ничего сделать, да. Но знаете, что от автора именно любая методика, которая от автора, она сильная, а методика подражателей, она никакая, пустая. Так что пользуйтесь методиками от автора. Я всегда только свои методики использую у меня на раскладах. Люблю вас, обожаю, желаю вам счастья. Знаю точно, что мы с вами обязательно увидимся. Вы придете ко мне за советом моих карт. Ну, а я буду с вами, потому что вас люблю и верой и правдой вам служу. И непременно буду спрашивать дельных советов у моих карт именно для вас. Ну что ж, до новых встреч. Пока-пока, мои дорогие.